Жила-была колдунья. У нее было 3 сына, и они по-братски любили друг друга. Но старуха им не доверяла. Она думала, что они хотят отнять у нее колдовскую силу. И обратила она старшего сына в орла, и пришлось ему гнездиться на вершине скалы. И его можно было иногда видеть, как парил он большими кругами по поднебесью, то опускаясь, то поднимаясь ввысь. Второго сына обратила она в кита. Он жил в глубоком море-океане. И было видно, как иногда выбрасывал он вверх огромную водяную струю. И только на 2 часа в день возвращался к ним их человеческий образ. Третий сын, опасаясь, что она обратит и его в какого-нибудь дикого зверя, в медведя или волка, ушел тайком из дому. Он слыхал, что в замке Золотого Солнца сидит очарованная королевна и ждет своего избавителя. Но всякий раз тот должен был рисковать своей жизнью. Уже 23 юноши погибли жестокой смертью, и только один мог бы еще попытаться, а после него никто уже не смел бы и явиться ее освободить. Сердце у него было бесстрашное, и вот он решился разыскать замок Золотого Солнца. Он долго блуждал, никак не мог его найти, и попал, наконец, в дремучий лес. Оттуда ему было трудно выбраться. Вдруг вдалеке он заметил 2 великанов, которые подавали ему знаки рукой. Он подошел к ним, и они сказали ему: «Вот мы спорим здесь из-за шапки, кому из нас она должна принадлежать. Силы у нас у обоих равные, и потому мы не можем один другого одолеть. Маленькие люди поумнее нас, вот мы и хотим, чтобы ты порешил наш спор». «Как вы можете спорить из-за какой-то старой шапки?» — сказал им юноша. «Ты ведь не знаешь, какие у нее свойства. Эта шапка волшебная. Стоит ее только надеть и захотеть куда-нибудь перенестись, и вмиг ты окажешься там». «Отдайте мне эту шапку», — сказал юноша. «Я проеду часть дороги, а потом позову вас, а вы бегите наперегонки, и кто первым ко мне прибежит, тому и шапка достанется». Надел он шапку и ушел, и все думал о королевне, а о великанах и позабыл. Шел он все дальше и дальше. Вот вздохнул он тяжело и говорит: «Ах, попасть бы мне в замок Золотого Солнца!» И только сказал он эти слова, видит, стоит уже на высокой горе, перед воротами замка. Вошел он в замок, прошел по всем комнатам и нашел, наконец, в самой дальней из них королевну. Но как он испугался, увидев ее! Лицо у нее было пепельно-серого цвета, все в морщинах, глаза мутные, а волосы рыжие. «Так это вы, та самая королевна, чью красоту восхваляет весь свет?» — воскликнул он. «Ах!» — ответила она, — «но я на самом деле не такая».
Глаза могут видеть меня только в этом безобразном обличье. Но если ты хочешь знать, как я выгляжу и вправду, то посмотри в зеркало и увидишь, какая я есть. Она дала ему в руки зеркало, и он увидел в нем отражение девушки красоты несказанной. И катились у нее от печали слезы по щекам. И говорит он ей: «Скажи, как же тебя освободить? Я не страшусь никакой опасности». Она ответила: «Кто достанет хрустальный шар и покажет его волшебнику, тот и уничтожит его силу, и я верну себе прежнее свое обличье». «Ах», — добавила она, — «но ни один уже поплатился за это своею жизнью, и мне, юноша, тебя жаль, если ты попадешь в большую беду». «Меня не может ничто удержать», — сказал он, — «но ты скажи мне, что я должен сделать?» «Ты должен знать все наперед», — сказала королевна. «Как сойдешь с горы, где стоит замок, то увидишь у ручья дикого зубра. С ним ты должен будешь сразиться. Если тебе удастся его убить, то вылетит из него огненная птица, а в птице то есть пылающее яйцо. В том яйце вместо желтка и спрятан хрустальный шар. Но птица яйца не снесет, пока ее не заставить. А если оно упадет на землю, то все вокруг вспыхнет и сгорит, а само яйцо расплавится, а вместе с ним и хрустальный шар. И тогда все твои страдания будут точно напрасны». Спустился юноша вниз к ручью, слышит, засопел злобно зубр, заревел на него. После долгой борьбы всадил юноша ему в бок свой меч, и упал зубр на земь. Поднялась из него вмиг огненная птица и хотела было улететь. Но орел, брат юноши, который парил в облаках, кинулся на нее, погнал ее к морю и пронзил своим клювом. В это время уронила птица яйцо. Но упало оно не в море, а в рыбачью избушку, что стояла на берегу, и начала избушка дымиться. Показалось пламя, и она чуть было не сгорела. Но поднялись на море высокие волны вышиной с целый дом. Они хлынули на избушку и затушили огонь. А другой брат, тот, который был китом, подплыл и стал выбрасывать вверх водяную струю. Когда потушили пожар, юноша стал искать яйцо и, к счастью, его нашел. Оно еще не успело расплавиться. Скорлупа в холодной воде лопнула, и юноша мог вынуть хрустальный шар целым и невредимым. Тогда юноша пошел к волшебнику и показал ему шар, и сказал волшебник: «Теперь моя сила пропала. Отныне ты будешь королем в замке Золотого Солнца. Теперь ты можешь вернуть своим братьям человеческий образ». Поспешил тогда юноша к королевне, вошел к ней в комнату, а она стоит перед ним и блистает в своей красоте.
И обменялись они на радостях обручальными кольцами. В старой, убогой хижине на краю леса жила-была бедная вдова. Перед хижиной был сад, а в саду росли 2 куста роз. На одном цвели белые розы, на другом красные. У вдовы были 2 дочки, похожие на эти розы. Одну из них звали Беляночка, а другую Розочка. Обе они были скромные, добрые да послушные. Однажды они подружились с медведем, и медведь стал часто приходить к ним в гости. Как-то раз мать послала девочек в лес за хворостом. Вдруг они заметили, что в траве возле большого поваленного дерева что-то прыгает, но никак не могли разглядеть, что это такое. Девочки подошли поближе и увидели крошечного человечка со старым сморщенным лицом и очень длинной белой бородой. Конец его бороды застрял в щель дерева, и гном прыгал вокруг, как собачка на привязи, не зная, как ему освободиться. Он вытаращил на девочек свои красные, как раскаленные уголья, глаза и закричал: «Что вы там стоите? Разве вы не можете подойти и помочь мне?» «Что с тобой случилось, человечек?» — спросила Розочка. «Глупая, любопытная гусыня», — ответил гном. «Я хотел расколоть дерево, чтобы нарубить дров для кухни. На толстых поленьях та капелька еды, которая нужна мне, сразу пригорает. Ведь мы не едим столько, сколько вы, грубый, жадный народ. Я уже вогнал клин, и все было бы хорошо, но проклятая деревяшка оказалась слишком гладкой и выскочила. А щель так быстро закрылась, что я не успел вытащить свою прекрасную белую бородку. И вот она застряла тут, и я не могу уйти. А вы еще смеетесь. Фу, какие вы противные!» Девочки старались изо всех сил, но не могли вытащить бородку. «Я сбегаю, позову людей», — сказала Розочка. «Ты с ума сошла, овечья голова!» — завизжал гном. «Зачем звать еще людей? Мне и вас-то двоих слишком много. Разве вы не можете придумать ничего лучше?» «Потерпи немножко», — сказала Беляночка. «Я уже придумала». Она вынула из кармана ножницы и обрезала тому кончик бороды. Как только гном почувствовал себя свободным, он схватил свой мешок, полный золота, который лежал между корнями дерева, взвалил его на плечи и ушел, бормоча: «Неотесанный народ, отрезать кусок такой прекрасной бороды! Ах, чтоб вас!» Девочки шли лугом. Вдруг они увидели большую птицу, которая медленно кружила над ними в воздухе, опускаясь все ниже и ниже. Наконец она опустилась недалеко от них, возле огромного камня. Вслед за тем
девочки услышали пронзительный жалобный крик. Они подбежали и с ужасом увидели, что орел схватил их старого знакомого, гнома, и хочет унести его. Добрые девочки сейчас же ухватились за человечка и до тех пор боролись с орлом, пока тот не бросил свою добычу. Когда гном немножечко оправился от испуга, он закричал своим скрипучим голосом: «Разве вы не могли бережнее общаться со мной? Вы так изорвали мой костюмчик, что он теперь весь в дырках и лохмотьях. Ах, вы неуклюжие, грубые девчонки!» Потом он взял мешок с драгоценными камнями и потащил его под скалу в свое убежище. Девочки продолжали свой путь. Они встретились еще раз с гномом. Он был очень зол на девочек. Он собирался еще бронить девочек, но в это самое время раздалось громкое рычание, и из лесу выбежал черный медведь. Испуганный гном вскочил, но ему не удалось пробраться к своему убежищу. Медведь был уже близко. Тогда гном завопил, дрожа от страха: «Милый господин медведь, пощадите меня, я отдам вам все мои сокровища. Взгляните, что это за прекрасные камни? Подарите мне жизнь. На что вам нужен такой маленький, щупленький человечек? Вы даже не почувствуете меня на зубах. Возьмите лучше этих бессовестных девчонок. Это лакомый кусочек для вас. Скушайте их на доброе здоровье». Но медведь не обратил на его слова никакого внимания. Он ударил лапой это злое существо и убил его. Девочки бросились бежать, но медведь крикнул им: «Беляночка, Розочка, не бойтесь, подождите, я с вами пойду». Тут они узнали голос своего старого приятеля и остановились. Когда же медведь поравнялся с ними, толстая медвежья шкура вдруг свалилась с него, и они увидели перед собой прекрасного юношу, с ног до головы одетого в золото. «Я королевич», — сказал юноша. «Этот злой карлик похитил мои сокровища, а меня самого превратил в медведя. Диким зверем должен я был скитаться по лесным дебрям до тех пор, пока его смерть не освободит меня. И вот, наконец, он наказан по делам, а я опять стал человеком. Но я никогда не забуду, как вы пожалели меня, когда я был еще в звериной шкуре. Больше мы с вами не расстанемся. Пусть Беляночка станет моей женой, а Розочка — женой моего брата». Так и случилось. Когда пришло время, королевич женился на Беляночке, а его брат — на Розочке. Драгоценные сокровища, унесенные карликом в подземные пещеры, снова засверкали на солнце. Добрая вдова еще долгие годы жила у своих дочерей спокойно и счастливо. Оба розовых куста они взяли с собою. Они росли под ее окном
И каждый год расцветали на них чудесные розы, белые и красные. Рассказывают, что давным-давно в чаще дремучего леса жил страшный рыжий великан. Великана никто не видел, но все очень боялись его. Поговаривали, будто он людоед и поедает на обед маленьких детей. Подтверждения этому ни у кого не было, но страх от этого не становился меньше. И густую чащу, где было его жилище, на всякий случай обходили стороной. Однажды великан отправился на охоту. Долго бродил он в поисках дичи и вдруг увидел детей, мальчика и девочку. Брат и сестра собирали грибы и так увлеклись, что не заметили, как забрели в дремучий лес. Не раздумывая, великан схватил детей и понес к себе домой. Ни слезы, ни мольбы о пощаде не смягчили сердце злодея. «Какая удачная у меня сегодня охота!» — кряхтел он от удовольствия. Он притащил их домой и сказал: «Я люблю порядок, чистый пол, зажженный камин, вычищенную посуду и выстиранное белье. Если будете все делать старательно, получите столько еды, сколько захотите. Но берегитесь», — погрозил он детям пальцем, «если будете плохо работать или надумаете сбежать, я вас съем. А теперь спать». Рыжий великан, едва прикоснувшись к подушке, страшно захрапел, а дети всю ночь не сомкнули глаз. Едва забрезжил первый луч солнца, великан зарычал: «Пора приниматься за работу». Дети вскочили и, дрожа от испуга, принялись чистить, мыть и стирать. Они смирились со своей горькой участью. Нечего было и думать о том, чтобы обмануть рыжего злодея. Но мысли о доме и о родителях не покидала детей ни на минуту. И вот однажды вечером брат шепнул сестре на ухо: «Каждый вечер великан читает какую-то толстую книгу, а потом прячет ее на высокую полку. Ночью, когда великан уснет, я достану книгу и узнаю, какие секреты он скрывает от нас. Я боюсь за тебя. Если великан проснется, он съест нас». Брат успокоил ее и, дождавшись ночи, достал книгу с полки. Книга называется «Секреты волшебства». Сегодня ночью я постараюсь выучить наизусть некоторые из них, и тогда мы сможем убежать. «Ах, братец!» — воскликнула сестра. «Скорее бы!» Несколько ночей подряд мальчик изучал волшебную книгу и однажды сказал сестре: «Теперь я знаю достаточно, мы можем бежать». И дети побежали в лес. Долго бежали они по густому лесу и вдруг услышали за собой тяжелый топот. Это был людоед. И тогда мальчик совершил первое волшебство. Он превратил себя в озеро, а сестру в рыбку.
А, рассвирепел великан. Вы посмели прикоснуться к моей волшебной книге, но вам меня не перехитрить. Он схватил первую попавшуюся ветку, и она тотчас превратилась в удочку. Но мальчик тут же превратился в печь, а сестра в булочку. Великан разозлился еще больше. Он выдернул несколько рыжих волос со своей головы и превратил их в охапку хвороста. «Я сожгу тебя, жалкая булка!» — пригрозил великан. Но не успел он подбросить хворост в печку, как мальчик превратил себя и сестру в 2 пшеничных зерна. «Ну вот, и попались вы!» — захохотал великан. «Легче всего мне превратиться в петуха. Я обещал вас съесть и съем». «Кукареку!» — победно закричал петух и только собрался сплюнуть первое зерно, как мальчик превратился в лису, бросился на петуха и придушил его. Теперь никто не мог преградить брату с сестрой путь домой. Вскоре они оказались дома. Радости детей и родителей не было конца.